подохнися. Ты настоящий волк. Я покажу тебе, мальчик, как делать хорошо. Сегодня ты пойдешь к касаткам на корм. А ты в курсе, что ты меня теперь нет? Ты серьезно? Да. Прикинь. Так ты сказал про это? Да это я забыл. Нажать, короче, какую-то кнопку где-то. И тогда откроется. Тут, в общем, дело... сними часы. За картиной, может быть. Может, за той. За мужиком курящим. А шкафчик открывается ключом, а ключ тоже хуй, где его нужно найти с помощью фамилии. Начальник! Тут не ловят еще ни. Сева! Сева, позови его. Он сбежал. Давай. Ого.